Всем привет! Хочу поделиться своим опытом, как я наклеиваю колеса. Если вдруг случилась вот такая, такая трагедия, пробили мы колесо. Этим способом можно пользоваться также и в дороге. В комплект входит вот таких два шила, клей и шнурок. Я использую половинку, чтобы сэкономить. Короче, как это все происходит? Сейчас в колесе две атмосферы. Короче, выкручиваем саморез. Ну, здесь отверстие, само собой, я гвоздь достал. Короче, выкручиваем. Вот такое шило. Вставляем отверстие. Как видите, шило вставил в колесо, там, где была дырка. Делаем несколько движений вверх-вниз. Все, достаточно. Теперь берем второе шило, вставляем шнурок и замазываем, обмазываем этот шнурок клеем. Все, обмазали и теперь вставляем в отверстие в колесе но не до самого конца а чтобы оставались маленькие кончики так смотрим вот до такого. Надеюсь, видно. Теперь резко выдергиваю. И все. Теперь смотрим, сколько сейчас у нас давления. Было две атмосферы. Сейчас полторы атмосферы. Надеюсь, видно вам. То есть, за ремонт мы потратили всего лишь пол атмосферы в колесе. Так, теперь Задавливаем. Так, и все. Лишний кусочек штурка можно не обрезать. А, пробовал так заклеивать, ездил и два года, и с этим отверстием ничего не происходило. Так что берите себе на заметку, берите такой комплект в дорогу. Ремонт обходится очень дешево. И плюс после такого ремонта, по сути, не обязательно балансировать колесо. Все, всем кому понравилось, палец вверх. Все, пока. Удачи.